Оружие любить, уважать, возвращать в целости. А себя возвращать в целости? У тебя проблемы? Да не знаю, вроде нет. На что мне пистолет, если у нападающих автоматы? В этом случае главное сохранять позитивный настрой. Я сам. Они не шутят. Завали хлебала! Быстро открыли двери, взяли деньги и быстро бросаем мешки в пикап. Откроешь, и деньги заберут, и нас постреляют. Дэйв, ты главное очко с пола подбери и сунь на место. С этим я разберусь. Слушай сюда, Баобаб! Я сказал бросать мешки в пикап! Сказано же в пикап, ты долбоклюй! Ну, извини. Ты где нашел этого психа? На кого работаешь? Хрен тебе отсоси! Сам справишься.